Теперь комбайны жнут они, молотят. А было время, серп гулял по полю, по гумнам цеп плясал. Давно забыт, и серп забыт, и цеп забыт, да и гумно не всякий помнит. Пущено оно под урожайный разварной картофель, и под теплицы пущено. В теплице выращивают огурцы, большой доход приносят огурцы и помидоры. Но я не о доходе, а гумне хочу поведать. Сколько? 5 соток. Укатанной, утоптанной земли между сараем и авином. Помню, какая радость находила на меня, когда укатывалась эта водой колодезной политая земля. Отец укатывал, отец лил воду, не мешкал, торопился, хоть погода установилась вроде бы надолго. В жаре и в зной задыхалось лето, полынной горечью сладила губы. Отец мой вставал на ноги с утренней зарей и вместе с солнцем появлялся в поле. Благодарю отца и мать благодарю, они меня не баловали. Рано спознался я с серпом, да ныне заметен след на пятерне моей от остро зазубренного серпа. Был неразумен, взял, да и хватил по указательному пальцу. Не утерпел, заплакал, больно было. А мне не больно, услыхал я голос еще не сжатой ржи. А может, сжатой, поваленной, увязанной в снопы? Я глянул на снопы, они стеклянно слезились на колючее жневье. А как рыдали, плакали они, не на гумне, скорее на лобном месте. Не токма цепь, подковы лошадей по персти по соломенной скакали, усердно выбивали вороха остекленевших слез, что опосля на жернова ложились, становились насущным караваем на столе. А некоторые в звезды обращались. Не зря ж отец подбрасывал их к небу, лопатой деревянной возносил. Вещают звезды с высоты своей, какому хлебу быть, какому караваю, на бранной скатерти духмяно красоваться, гостей на светлый праздник созывать.